Гончий пес. Так, а я его тогда так. Вот, получай. Так тебе, так. А мы ему вот так. А этому вот так. Я и гончий пес. Мы лучшие в мире. Это был последний 420 уровень. Гончий пес и профессор Злайкин в решающей битве во всех супермаркетах. Щенячий восторг. Всего за 5 подарочных жетонов. Щенячий восторг. Наш девиз — 5 жетонов и супер игра ваша. 5 жетонов. Так, гвоздь мне в кеды. Надо у девчонок спросить. У них должны были эти жетоны остаться. Ты первый нормальный клиент. Если б нормальный, это ж наш неяха и шалопай-двужок. Небось опять пришел жетоны на свои игрушки компьютерные клянчить. Перетопчется. Вот засада. Что? Название, говорю, у вас хорошее. Лиза, Роза, а про неряху это вы напрасно. Я к вам, между прочим, за этим, как его? За имиджем. Ты оботился по адресу. В этих вопросах мы здесь самые лучшие. Присаживайся, красавчик ты наш. Не вертись, уши купирую. Оккупированные ушки сейчас не носят, тонируй красным. Что ты творишь? Я же сказала, красный. Нет, сейчас в моде зеленый. Это ты еще зеленая, нужно было красный. А я говорю зеленым. Красным. А я говорю зеленым. Красным. Зеленым. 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 Любезнейший брат, не уступите ли вы мне ваш жетон из щенячьего восторга? Вы верно думаете, что жетон нужен мне для какой-нибудь очередной глупости? Компьютерной игры, например. Ведь так? А вот и нет. Я недавно почувствовал страшную тягу к знаниям и решил приобрести за 5 жетонов большую собачью энциклопедию. Твой вклад будет неоценим. Знаю, ты хочешь сказать, как ты тронут. И какой я молодец, что взялся за ум. Не стоит лишних слов, брат. А больше жетонов нет? О! Ты куда это собрался? Гений за жетончиком. Если мы сложим все наши жетончики, их можно обменять на аквариум с рыбкой. Сестренки мне свое же обещали, а последний ты мне дашь. Ладно? Глупости! Лучше обменять эти жетоны на новую игру про гончего пса. Игра только для тебя, а рыбка, она красивая, она для всех. Гончий пес борется со злом во всем мире. Он должен победить злобного Злайкина во что бы то ни стало. Но ведь рыбка для всех. Чего тебе объяснять? Ха, и все дела. Ты хуже злобного Злайкина. Вот ты кто. Вот. А как же твоя игра? Теперь ты не поможешь гончему псу победить злобного Злайкина? Считай, что я с ним уже разделался. Можешь не бояться никаких Злайкиных.